В общем, пациент приходит к врачу, заходит, можно доктор? Доктор говорит, заходите, пожалуйста, присаживайтесь, рассказывайте. Доктор говорит, я уже, говорит, не могу, говорит, я больше месяца, говорит, кашляю. Днем и ночью, и вечером я целый день кашляю. Даже спать моим не даю, ни детям, никому не даю спать. Ну, пожалуйста, помоги, говорит, мне что-нибудь такое лекарство дать, чтобы этот кашель, говорит, от меня ушло, я уже просто не могу. Ну, доктор говорит, ладно, говорит, все, говорит, успокойся, не нервничай, все, я тебе выпишу. Садись, говорит, пока тебя проверим. Открывает рот, там проверяет, а доктор пожилой, скоро уже ему на пенсию идти. Он его проверил, все, выписывает лекарство и перепутал, чтобы от кашля лекарство дать, слабительное ему дал. Название почти одинаковое, ну, старый мужик, доктор перепутал, дал ему лекарство, все, выписал, он ушел. Должен прийти через несколько дней, на второй день этот пациент бежит к нему, прибегает, без очереди заходит, люди ругаются, он доктор говорит. Он говорит, что там пациенту, ну что, говорит, что так рано пришел, говорит, что, больше не кашляешь? Да не кашляю, говорит, я уже, вот видишь, говорит, правильно ты, значит, лекарство принял за 1 сутку, говорит, потому и не кашляешь. Да не ради этого, доктор, а в чем? Да я боюсь кашлять, говорит, уже.